Ну, первый тайм был, может быть, более качественный, но на то были как бы и причины. На таком поле, в принципе, мне кажется, хорошая игра, хорошее содержание. Задача была не получить травму. Поле действительно было довольно сложное для игры. Вот, старались играть не не поднимать темп особо, то есть закрывать противника при потере, вступать в отбор. Первый тайм это получалось для того, чтобы не давать противнику быстро контратаковать. А во втором тайме именно в развитии атаки были определенные проблемы до каких-то пор. Потом, мне кажется, игра уже полностью проходила под нашим контролем. Довольны ребятами, довольны отношением, не поддавались на провокации, это самое важное. Потому что тяжело играть, когда противник много симулирует, когда ну, действительно бьют, выбивают мяч все время. Поэтому ребята молодцы сдержали эмоции и, мне кажется, заслуженно победили. Ну вот мы заметили, что футболисты Тимишара, они как по четкому плану, там, по-моему, каждые 10 минут у них была запланирована замена, и таким образом они гасили темп. Ваша команда, даже сами футболисты там побежали, побежали, там, без вашей указки, хотели нагнетать. Вот такая тактика. Насколько она вредит тем планам, которые вы ставите на игру? Да, любая задержка вредит, вредит темп, вредит интенсивности. У команды противника были обратные замены. Вот мы не договаривались с ними о том, и о количестве замены, о том, можно ли проводить обратные замены, но мы не знаем их ситуацию кадровую, поэтому я могу говорить за себя. У нас два тайма ребята провели, мне кажется, с хорошей интенсивностью. Да, никому не нравится, когда темп сбивается, никому не нравится, когда большое количество замен происходит в тайме, поэтому тут абсолютно нормальная реакция, то, что ребята хотели играть как можно быстрее.